Привет, и вы на канале Дилюша ТВ. Сегодня мы будем снимать, угадайте, правильно, типы людей, когда кашляют в общественных местах, в школе или дома. Ну и не только кашляют, а чихают и так далее. Ну что, погнали. Подождите, ребят. Как кашляют в школе? Погнали. Простите. Как кашляют в общественных местах? Тип людей, как кашляют дома. Как чихать в школе? Ой. Ну, здорово. Спасибо. Как кашляют в общественных местах? Кашлять хочется. Пши! Ой. Как чихает дома? Давай. Ой. Ну а если вы хотите вторую часть? Это второй части будет. Если вы хотите вторую часть, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Когда на этом видео будет 20 лайков, то нельзя, никогда не наберется. 10 лайков, никогда то не наберется. 5 лайков, то это тоже никогда не наберется. 2 лайка, то если на этом видео будет 2 лайка, то мы снимем вторую часть. Так что всем пока. Давайте, ребята, набираем 2 лайка.